сейчас мы уже подошли к кубку. Вот, играем с хорошей, хорошо комплектованной командой, южнинским химиком. Вот, завтра хотелось бы видеть полные трибуны. Вот, мы всегда рады нашим болельщикам. Это наш, наш главный, может быть, даже какой-то козырь. Вот, они нас очень поддерживают, мы им благодарны. Вот, постараемся играть быстро, играть плодотворно и биться до конца. Что можешь в сказать про химик? Ты следовала, напевно, за ними. Они в кубку, играли и первое место в чемпионате. Твоя власна думка про эту команду. Сильные стороны. Можливо, бачили уже слабкие какие стороны. На что нужно делать акцент? Ну, прежде всего, команда химик играет как в чемпионате, в Кубке и в Евролиге. То есть у них очень много игр. Вот. Очень, наверное, сыгранная команда. Хорошо защищается. Вот. Мы зробимо все, щоб виглядати достойно. От ми будемо битися, грати на перемогу. Те, що серія починається вдома, у нас двох матчів домашні потім виїзний, Як вважаєш, цей фактор вплине якось на результат загальний? Ну, наверное, очень важна эта психологическая ситуация всегда вот в любом коллективе у нас она мы разбираем, что-то у нас получается, не получается, но в целом это важно, наверное, тоже начинать дома очень очень хорошо. Вот ну, для команд хорошего уровня, мне кажется, не имеет особого значения. Вот каждая игра она до конца. Будем биться. будет важлива поддержка домашних трибун и насколько это важно вообще для команды, на твою думку, и команда как это Ну, всегда как более, более позитивно играем дома. Хотя в этом году так, если посмотреть статистику, чуть-чуть, может быть, по-другому получается. И на выезде даже где-то, может, мы взяли больше. Вот. Но с возвращением нашего капитана будет более слаженная игра, ну, взаимопонимание, может, даже, вот так вот скажу, более-более лучше. Вот. Я надеюсь, что это несет нас и стимулирует как бы, вот, на результат.